Вітаємо вас на Дніпропетровському державному в ефірі Час порад у першій частині нашої програми ми поговоримо про капеланство, а у другій частині, <кій> як завжди, майстер-клас. Тож багато цікавого попереду залишайтеся з нами. Вітаємо у студії наших гостей це Валерій Труфанов, голова громадської організації Українське капеланство та Сергій Дащевець, голова правління громадської гуманітарної організації Християнське товариство Сприяння безпеці, життєдіяльності, Українська армія Спасіння. Добрий день. Добрий день. Тож сьогодні говоримо про капеланство і перш за все розкажіть тому, хто не знає, що це таке. Ну, слово капілан, частіше звучить в суспільстві, само это слово, оно непривычно для нашего населения, потому это больше слово, слово латинского, слово капа. Но история капелланства, оно исходит еще из библейских времен, когда Христос рассказывал притчу о блудном сыне, и когда он говорил о добром самарянине, когда человеку никто не мог помочь, который был побит разбойниками, и вот шел добрый человек, который ему помог. И вот история Мартина Туровского в средние века. Это был воин, который увидел человека, который умирал от холода. Это было очень холодное время. И он взял свой плащ, разрубил пополам. И вот эту вторую половину он отдал человеку страждающему. Это оказался Иисус Христос по преданию. И после этого он был явлен. И часть этого плаща стали хранить. И вот эта капа, место хранения этого знамени, как знамени, оно стало называться слово капа, капиланство, то есть там, где помогают страждущему, там, где помогают человеку больному, там, где оказывается помощь, милосердие определенное. В нашем языке сегодня оно редко звучит, и священнослужители они часто говорят душа пасторское служение, то есть душа попечения определенное в тех ситуациях, когда человеку плохо. Но нынешнее определение современное. Мы представляем капиланство это как особый вид деятельности, направленный на помощь человеку, который находится в трудно в трудностях различного характера. Это когда психофизиологические трудности, это может быть война, это может быть различные стихийные обстоятельства. И там, где человеку плохо, всегда должен быть в коллективе тот человек, который бы мог бы помочь людям выходить из этой ситуации на законах этого мира, ну и на, и законы библейские. То есть законы Божьи. И вот если мы их ставим на первое место, тогда многие проблемы общественности, многие проблемы той современности, они постепенно уходить, уходить начнут на второй, на второй план. И один из примеров мы уже как бы перед этим рассуждали, говорили, допустим государство Израиль. Сегодня у них конституция Тора, то есть это Ветхий Завет Библии, той, которую мы с вами в руках держим. Но в то же время это не мешает их обществу развиваться. И у них на каждое подразделение есть человек, который как священнослужителей помогает воинам. То есть практически капеллан это человек, который помогает воинам в каких-то тяжелых ситуациях. И разным людям, это может быть футбольные клубы, это может быть транспортные компании, это может быть бизнес, различные команды, это пеницарные, то есть тюрьмы и прочее. То есть там, где человеку плохо, там находится человек, тот, кто помогает. Вот, Это человек, который помогает сблизиться с Богом, так? Да. Тот, который сближается. Порядок всегда. Всегда Мы обои военнослужащие, прослужили больше 20 лет, имеем опыт, два полковника. Но сегодня мы э, священнослужители, и мы воины сегодня, э, которые направлены не с мечом, и не с автоматом, и не с ракетой. Мы сегодня со словом Божьим это то, что помогает человеку и дает ему жизни. И, да, и я лично был на войне, два года в Афганистане, 430 боевых вылетов. И я знаю, что такое война, и послевоенный синдром, и что происходит в семьях, и дальше с детьми, и развитие всех обстоятельств. Даже ну, исходя из прошлого, что происходило в Советском Союзе, и вот, можно сделать вывод о том, что сегодня очень стоит острая необходимость чтобы вот этот институт капелланства, наша общественность, она могла принять его. В этом просто историческая необходимость. И сегодня политики ищут с разных сторон, как выйти из сложившихся ситуаций. Вот. Но вот один из путь формирования и консолидации общества, когда церковь, она как громада, она соединяется с государством и различными способами она влияет на него. И есть жизнь религиозной громады, а есть жизнь коллектива, любого коллектива. И вот как раз капеллан этот, который он служит не в, не в церкви, а в коллективе. Вот это разница между священнослужителем, который в церкви, и который непосредственно в какой-то организации. Ви як ніхто розумієте про те, наскільки необхідний капелан саме у війську? От Зараз у нас на сході України такі, дуже таке складне скрутне становище і у батальйоні має бути капелан. Так, навіщо? Розкажіть і чи практикується це вже зараз? У нас дуже багато приглашень з батальйону, з різних тих, хто знаходиться на то багато приглашень для того, щоб ми могли їхати. И сегодня есть те люди, действующие с различных церквей, ну я думаю, около двух-трех десятков, не больше тех людей, которые служат именно капелланами в Хотя сегодня потреба может быть тысячи. И есть одна из таких, из, из, из тех, что мешает этому развиваться, та наша законодательная база, которая она несовершенная, это именно в отношении церкви и государства, из-за этого капеллан он не может иметь статус официальности. И это проблема. Потому он едет добровольцем, он может служить в добровольческом каком-то батальоне, но он ничем не защищен, нигде ничем. То есть даже если он погиб, он совершенно это, его даже никто не заметит. У него нет никакого статуса. Но если никого нет статуса, значит возможности нет. Но готовность сегодня ехать на то, есть уже сотни капелланов, они, в общем-то, подготовлены для того, чтобы нести это служение. То есть мы Бажаючи на да, желаючість, так Сергію Миколаєвичу. Розкажіть, будь ласка, так. яку підготовку має пройти людина, щоб стати капеланом, щоб поїхати mm -hmm. в гарячу точку? Ну візьмемо той досвід, який вже мають е наші е сусіди, наші е ті країни, які е допомагають нам сьогодні? Це і західні, і сполучені штати, які вже мають багато. Е Річний такий досвід з капеланства, то там це показує те, що для того, щоб підготувати сучасного і ну, досить ефективного капелана, це потрібно не один рік. Розумієте? Тобто він повинен пройти підготовку загальну. Він повинен пройти підготовку спеціальну по е, духовному наставничеству. Він повинен бути е, як мінімум служителем церкви е, деякий час. Він повинен е, закінчити вище е, навчальний заклад е, духовний, і е, е, після цього його випробовують і тільки потім допускають. Це е, навіть за 10 років виходить. Тобто капілан має ще й навчитися якимось військовим да. так стратегіям. Безумовно, безумовно. Він, якщо він для військових, для військових готується мета для служіння у війську, то він обов'язково повинен пройти загальну військову підготовку. Да. Спеціалізація тобто, має був... значення до трьох ну, літ. От в американській системі капілан у них около 4000 тисяч ну, в армії. без него не принимаются ни одни решения, он высокоподготовлен, он защищен полностью законодательством, он офицер, но не, при... Не носящий оружие, но никогда его не применяющий, не... Ни... практически он находится в другой совершенной сфере. И... Есть... До речи, это такое запитание, же, у разе небезпеки, чем же капеллан использовать оружие? Ну, слово небезпеки, есть очень разные ситуации, и мы прекрасно понимаем, что простая банальная ситуация, ты идешь с женой, и нападают на нее, на тебя хулиганы, и ты, будучи христианином, можешь ли ты бить этих людей, защищая свою жену и своих детей? Мы, конечно, говорим, не брошу, не убегу. Сказать, буду молиться Богу, пока мою жену и будут бить с моими детьми. То есть, есть ситуации, которые касаются жизни. И у... Есть заповедь Христова в Евангелии от Иоанна, где он говорит о том, что нет больше любви, если кто душу свою за ближнего отдаст. И в истории капелланства очень много людей, которые бы служили вместе, и если была необходимость, они брали оружие, защищая вот детей, близких, родных, территорию определенную. И ты же не убежишь. Если сейчас в АТО капеллан будет на передовой рядом, и там с тобой 10 человек, и ясно, и ярко выражено, твои побратимы они погибают, и идет враг, но ты в этой ситуации тебе придется брать оружие, ты просто будешь вынужден, потому что тебе надо будет защищать практически ближнего своего. И вот эта ситуация. Другое, когда мы говорим заповедь не убей, это когда человек убивает ради наслаждения. Вот это опасно. Война сейчас идет на в АТО, она без правил. То, что нам показывают, это одно, как без правил. То есть ни международное право не работает, никаких правил ведения войны, ничего. Красный крест, ой, белый крест там или под любым, то есть никаких правил нет. Это все преступление. Рано или поздно придет время ответственности тех людей, которые сегодня принимают решения ну за такие безнравственные действия, когда добивает раненых, когда э, без правил война. Что такое воин озверевший? И заходящий, когда люди живут, имущество есть, когда ты видишь женщину или еще что-то, он, он, он же безнаказанный. Он может убить этих людей, забрать это имущество, он может изнасиловать, он может, что хочешь сделать, он может стать зверем. И я лично сталкивался с такими моментами, будучи в Афганистане, когда я, будучи ведя вертолеты, на моих глазах бартехник расстрелял человека: я просто убил его. Я говорю, зачем ты его убил? Ну, хороший афганец, мертвый афганец, был ответ. Вот это есть убийство. То, что не убей, Бог говорит. Но когда ты защищаешь, когда ты выполняешь приказ, когда ты на другой территории, когда ты не убийца, ты защитник, об этом друг, другая сторона применения оружия. И капеллан, ну, в идеале, он не должен брать оружие. Да, так я хотел это подкреслить. Значит, вот снова, э, досвид э, тех э, армий, которые уже имеют капелланскую службу. Э, допустим, э, Соединенные Штаты. Там капелан зброю не має і не носить. В нього є помічник-сержант, який має зброю, який його захищає себе і може будь-кого захистити. Тобто тут е, є така е, ніша, яка е, дозволяє капеланові не брати до рук зброї. Все ж таки, це людина, яка хоче привернути до, до на, Бога так, до духовності. Так, так, Вона діє на духовному рівні. Какие еще функции выполняет капеллан? То есть, как изменяется атмосфера у батальоне, у войске, когда там есть капеллан? Во всех сферах позитив, во всех. Это семья. То есть люди страдают, когда в семье не поладок. Да? Мы знаем случаи суицида, когда там девушка отказала, там замуж вышла. Когда человек чувствует чувство отверженности, непонимания. Приказы могут быть справедливые, могут быть несправедливые. Это армия, ну, это организация жесткая всегда. И тогда есть страдания человека. Вот он страдает от того, что он неполноценный в какой-то сфере, комплекс имеет какой-то. Он страдает от того, что ему, его отверг кто-то, жена или дети, или долго не получает, или как измена, ну, что-то внутри. Дальше, то, что помощь командиров, именно воспитание их как воинов, чтобы они имели честность, чтобы имели честь, чтобы они почет, то есть в армии отдается честь. Я рукой махну, а что мне в сердце? Ненависть может быть. И вот, вот эту честь вот эту честь, которую он бы мог бы отдать, уважая человека, считая его как, как за отца, считая как за воспитателя. И это дает ее чувствование, это и приводит откуда и Слово Божье. То есть Господь, Он э, меняет мировоззрение человека, и из-за этого Он по-другому относится к командованию. Дальше ответственность, выполнение приказа. То, ибо, вот все вот эти функции, что связаны с в армией, мы говорили раньше, не установили отношения различным образом несправедливые вещи. Я вам скажу, когда меня в армию забирали, 18 лет мой брат был прокурор Дальневосточного округа, полковник. И его было напутствие ко мне. Мне было 18 лет, я в армию шел. И он мне сказал, Валера, не вздумай в армии искать правду. Понимаете, То есть ты идешь туда, где ты ее не найдешь. А если ты не видишь правды, ты будешь несчастный. И вот кто дает мир? Мир дает Иисус. И когда мы открываем его, может быть, не всегда через проповедь, а через личное общение, э, через утешение, через то, что мы разбираем вместе слово, как поступать в такой ситуации, в такой, то человек, раз, он, душ Да, он меняется. То есть для командира это большая подготовка. Пример. Я недавно встречался с одним подполковником американцем, капелланом, который был в военно-морском флоте, и удары по они, они с авианосца осуществляли несколько залпов по Ираку, по Багдаду в том числе. И они знали, что будут мирные жертвы. И вот э, командир обратился к капеллану, чтобы он подполковник, он его заместитель, собирается пятитысячный коллектив они становятся на колени и они молятся за то чтобы их не ракеты их не осколки, не убили детей не убили матерей не убили максимальный вред не нанесли. они плачут это на самом деле так И тогда они пускают эти ракеты но они приезжают домой и у них не будет бессонницы у них не будет перед глазами растерзанных тел. Почему? Потому что Бог, во-первых, отвечает на эту молитву. Эти ракеты не будут иметь той силы разрушительной, может быть, той, которая бы ожидалась Я перепрошу, у нас есть телефонный звонок. Алло, добрый день, мы вас слушаем. Добрый день. Вы знаете, я сейчас слушаю ваш диалог. Я э, так понимаю, что перед нами в студии люди, э, ну, э, не знаю, очевидно, христианской конфессии какой-то. І вони, вони складно говорять І, перші репсихологи. Е, ну, У мене таке запитання тоді, чому немає просто на священника, хіба у нас е, в армії, в царці Росії, українських, хіба не було священства, чому раптом з'являється мені ті капеланства? Я, я вважаю, що це дуже добре, що людина, яка ну, з Богом, яка дає настанову. Это прекрасно, але мне кажется, зараз в цей момент, когда Украина, в принципе, православна, треба говорить про православных священников. Правда, нет? Дякую за запитання. Сама наша организация, она межконфессиональная. То есть мы не говорим о капелланстве Иван... через среде иванской, мы говорим о капелланстве в государстве. И к этому относятся все православные конфессии, которые сегодня есть, киевский, московский патриархат, греко-католики, католики. Сегодня дружно в этом участвуют семь церквей на уровне государства. Есть Рада при президенте, есть Рада при Министерстве обороны. Есть э, документы, регламентирующие э, да, межконфессиональные работы. То есть... Э, мы говорим, что мы едины. Мы встречаемся с ними, мы общаемся. Сегодня идет на уровне Министерства обороны подготовка, единая подготовка. Дело в том, что в идеале капеллана выдвигает религиозная громада, любая, то ли это православный, это опыт международный, то ли с другой церкви. Но он становится капелланом. Он не представляет свою церковь, он представляет, как он капеллан, его, его посада, то есть его статус капеллан. Мы говорим о статусе капеллана, а не о посаде в церкви. То есть в церкви я могу быть, иметь какой-то свой сам определенный, и я сам являюсь референтом Украинской Православной Церкви по межконфессиональным связям. Ну, то есть, чтобы вы понимали, я православный, я не представляю себя иванским пастором, я представляю себя христианином. Вот в этом и... Прежде всего, и даже капелланство, допустим, в других странах, как Америка, там оно все, 258 различных конфессий, они входят в вот это капелланство. Так что я думаю, что, я, наверное, на этот вопрос ответил. Я додам. <реком> значит, еще, я хотел бы сказать, что людина, яка не дня не была в армии, а виконує священські обов'язки, він не зможе Апріорі не зможе допомогти цьому військовому, тому що він не знає порядку служби. І це дуже важливо. Це дуже важливо. Тобто, людина, яка береться за душ серед військових, особливо, особливо, я підкреслюю, це повинен бути професіонал. Не більше, не менше. Так досвід говорить. Да. І ми говоримо імені о професіоналізм. Ми говоримо о те, щоб священник. Вот, он имел хороший опыт работы и возможности именно действовать и взаимодействовать с командиром. Просто поставить капличку, часовинку и ну, религиозные потребы солдата, да, это возможно. Но больше, нам больше мы не перейдем. Для этого он должен быть частью. И э, сегодня очень много священников, ну, раз православных, они являются капелланами. И мы их уважаем и почитаем. Сегодня э, за рубежом очень много выезжают миротворческие войска. Э, много сегодня в различных так, сферах они все. помогают, трудятся. Мы все вместе, по-другому, набираем опыт, полезный опыт. непосредственно, чтобы общество приобрело капеллана не просто священнослужителя одной или второй конфессии. То есть закон, законы на Украине нас уравнивают. Ну, конституции, законы о религиозных организациях. Но политики, они часто нас разделяют, но так как наша культура, она направлена на православие, я никогда не позволю капеллам, он не будет заниматься прозелитизмом, он не будет заниматься и говорить, иди в мою веру. Так. Он должен раскрыть им Христа на уровне Библии. Но если человек, он хочет как непосредственно член церкви принимать участие в богослужении, в литургии там, или в исповеди, то мы представляем священника. Есть церковь, он может пойти, приехать домой, идти в свою церковь. То есть это не есть вопрос, мы не вырываем человека из церкви, мы наоборот спошествуем, чтобы он был в своей церкви полезным христианином, участвующим активно, не приходя развод, в год, когда ему плохо, а был членом церкви. Главный принцип нашего капелланства – яка тільки стає на мою. Святи... Святи... Августин Блаженний колись сказав таку фразу. В головному єдність, в другорядному, свобода у всьому любов. Тобто, якщо є любов, її видно зразу. По очах видно по людині, що там любов є. Якщо це відсутнє, знову ж таки видно. Тобто, Оце е, наше е, кредо об'єднувати, не роз'єднувати. Об'єднувати. Часу залишається небагато. Останнє запитання. Капелани психолог. Чим Криві. вони відрізняються між собою? І чим все ж таки їх функції однакові? У чому? Ну, капелани психолог психолога много обшого. Очень много. Душепасторська душа. Психолог это мы понимаем о том что Psycho. да он это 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 часть души человека на которую он влияет различными способами психолог помогает на уровне восприятия внутри что у человека то есть все те ресурсы которые у человека он различными способами мотивирует чтобы человек он мог выйти из какой-то ситуации трудной то есть нашел силы в себе мы применяем те же самые, те же самые способы, но добавляя туда духовные законы. То есть мы говорим о том, что в этой ситуации тебе никто не может помочь. Не говорю я, а я вижу человека деградированное. Все страдают от него, все, потому что это может быть наркоман, это может быть человек, который ну, на самом деле психически больной. Ну, в разных сферах он может быть или алкоголиком. Из-за этого страдания людей возле одного будет страдать еще пять. То есть мы говорим о том, что это те люди, которые его страдают возле одного человека. И вот бывает тогда, когда методы самого психолога, они, их недостаточно. И вот тогда мы берем духовные моменты, когда говорят, врачи говорят, никто не поможет, психологи говорят, и ты уже конченый, и все сказали конченый, и нигде. И мы имеем практику, когда мы помогаем этим людям, и они выходят из этой ситуации и становятся хорошими гражданами. Это, вам скажу, тысячи примеров я знаю, тысячи, не даже не сотни, а тысячи людям, дуже которых приятно, мы помогли приятно. и которые вышли вот из этих вот трудных своих ситуаций жизненных и стали полноценными людьми. То есть они были бизнесменами очень успешными, потом довалились до бомжей, полностью развалины были, полностью. От них отвернулись все, плохо, даже из, из подъезда выбрасывали. Сегодня они личности, которые сегодня заняли почетное место, даже сегодня в депутатстве и в прочих моментах ну, двигаются. То есть, это жизнь. И также сегодня mm -hmm. растоптанного человека, раздавленного, ему никто не может помочь. Есть то, когда психолог даже не возьмется. Ему нужны деньги, ему нужен кто-то, чтобы заплатил за консультацию. У меня э, есть, э, ну, мы хорошие что есть психолог, он ты, тысяча долларов в час берут за то, чтобы ту или ту иную ситуацию разрешить в Киеве. Но для многих людей он в капелланском служении участвует, он делает все бесплатно. То есть капеллан, он не будет за деньги, это он не, не за плату работает. Это его призвание внутри Бога, и он будет идти туда, где ему плохо. Цепа свято. Там, где плохо, там будет капеллан. Там, где страдания, там есть капеллан. Там, где боль там есть капеллан. Под какими он флагами будет, под православными или под другими, это не имеет значения. Человеку помогли, и там будет слава Божья. Этот человек скажет слава Господу. И сегодня мы видим многих сегодня на то, солдат, офицеров, которые читают Евангелие, молитвословы подготовлены. Я видел молитв... так, так, молитвословы, которые подготовили для Славянска. И сегодня жители города говорят, это нам спасло жизнь. Мы сидели в подвалах, читали молитвы, и это нам спасло жизнь. И они будут благодарить Господа. То есть мы говорим практическая часть, не теоретическую, а то, что на самом деле влияет, то, что действует и приносит добрый плод. И мы говорим для, прежде всего для славы Иисуса Христа, для славы нашего. Аминь. Так, я дуже дякую за те, що ви розказали, тим, хто ще не знає, хто такі каплани, щоб люди зрозуміли, яка функція саме цих людей, і як ми побачили вже з часів майдану, що церква з народом священнослужителі допомагають народу і. Ми переможемо, бо з нами Бог. З нами Бог. Переможемо. Слава Ісусу Христу. Да. Так, дуже вам дякую нашим глядачам. Я дякую, що ви були з нами. Тож шукайте у собі щось духовне, звертайтеся до Бога. А прямо зараз для вас сюжет для жінок: як бути красивими, бо життя продовжується, і кожного дня кожна жінка прагне бути все гарніше. Тож дивіться.